Добрый вечер. Недавно дома у меня сломался холодильник, которым я пользовалась очень много лет. То есть менять на другую модель мне совершенно не хотелось. И тогда друзья посоветовали мне обратиться в компанию ремхолодильников. То есть на мою просьбу быстро отреагировали. Приехали ребята, сделали диагностику, выявили причину поломки и устранили ее. Смело советую обращаться в данную компанию. Очень приятные и вежливые ребята. То есть они профессионалы своего дела, знающие, что делают и как делать. Я очень рада, что обратилась именно в эту компанию. Спасибо большое.